Николас Тим у нас в гостях. Что такое нетривиальные тексты? Вот ты говоришь, чтобы вот на русском писать, да? Чтобы это не было, я так понимаю. Я тебя люблю, ты меня любишь. Совершенно верно. Ну, в этом-то вся и штука. Очень много у нас хорошего, интересного продукта музыкального появилось на рынке в последние годы. Но с текстами как-то вот очень мало кто работает, да? А в основном они действительно набор 20-30 фраз очень предсказуемый. Ты меня бросил, зачем ушел? Я не смотрела небо, солнце, земля, ветер, море. И только что, дорогие друзья, Николас Тим представил свою новую песню. Она так называется. Ветер, небо, море. Ветер, небо, море. И припев звучит люблю тебя я. Пришла, очень нетривиальный текст, согласись. Хорошо, я думаю, Виталик уже хочет купить. Виталик? Виталик. Кто это? Виталик у нас один. Виталик у нас один. Так, ну давай вот. Как тебе этот текст? О чем песня вообще? О чем песня? Песня на самом деле о грусти, о такой легкой светлой грусти в праздничный период года. Писал я ее зимой, хотя получился в итоге очень весенний, хоть и в тексте есть, конечно, ссылочка. Ну давай сделаем тогда следующим образом, что для начала такая легкая версия вот тут сейчас под гитару, Колька-то в кустах стоит рояль, то у нас значит в радио торчит гитара, да, вот пусть она прозвенит, а потом мы уже полную версию покажем в эфире нашим радиослушателям. Я не поеду в Ниццу, я останусь лучше за снежной столицей. Может быть, тогда сможешь мне присоединиться. Мне не нужно в Лондон, чтобы там напиться. Я останусь здесь, за снежной столицей. Может быть, тогда ты сможешь мне присоединиться. За одним много нас таких, молодых, крутых. Выспимся потом. Наша цель, чтоб этот город не затих. Но я не поеду в Винницу, не поеду в Ниццу. Я останусь лучше за снежной столицей. Может быть, тогда ты сможешь мне присниться. Я останусь здесь, в заснеженной столице. Может быть, тогда ты сможешь мне присниться. Вот кусочек. На самом деле, это иллюзия. Потом выспимся, никто так и не выспался после тех движняков. Да. Я так скажу. Как показать практику. Не, ну знаешь, когда ты поешь, я не поеду в Винницу, я сложно спорить. Но потом, что ты поешь, не поеду в Ниццу, ну как-то странно. А с другой стороны приятно, Винница и Ницца получились ну, на одной строчке. А здесь на самом деле есть загадка. Я останусь заснеженной столицей, я же не точняю столицу. Ну да. Хитро. Вернул, да, Павлович? Вернул, да. Но мы-то не глупые. Мы догадались, что именно в городе Асунсьон хотелось. Асунсьон бывает заснеженным? Ну, смотря сколько выпить. Понял. Ладно, давайте послушаем теперь эту песню в полном варианте.